Бабушка всегда делала так, когда мы начинали кашлять. Возьми одну луковицу, нарежь ее, залей 2 столовыми ложками меда и оставь на пару часов. Лук пустит сок, и получится натуральный сироп от кашля. Принимай по чайной ложке 3-4 раза в день. Он не самый вкусный, но зато помогает мягко и эффективно. Если понравился рецепт, жми лайк и подписывайся, у меня еще много бабушкиных секретов.